печке стоит. Пора уходить. Ненужная половина пришла, да? Ира! Ира! Мне нужно была Золушка в брюках. И надо было уходить в 6 часов. Чтоб люди не знали. А то превратилось бы в тыкву. Ну это не я сказал. Ее молодое лицо. Нет, это Золушка у нас в брюках. Так я и говорю. Что? Тебя! Золушок. Подарок? Спасибо. Все, все готовы. Ира, мы тебя подали. Мой талисман и мой каприз, и подзывал рукой маня, смотрел с улыбкой сверху вниз. Она прощала вновь и вновь, ты первым не звонил. Она несла свою любовь, ты принимал, ты просто был. Слушая его балладу, я забываю обо всем. Мне больше ничего не надо. Мне кажется, что я спасен. Бальзамом на душу прольется немого замка вертикаль. Ладья в ковше к нему несется. Свист в парусах — моя печаль. И Торгельс Кнутсен в гордой позе, в Европу устремивший взор, дает отпор любой угрозе. Потомкам шлет немой упор. Святого Олафа обитель тревожит свежие ветра. Их силу знает каждый житель, но дух имеет от Петра. Он сам стоит, поправ забвение, и смотрит вдаль поверх границ. Лихое самоотречение взнесло повыше многих лиц. У круглой башни на брусчатке ночует эхо семь веков. Родившись в самой жаркой схватке, несется цокотом под круг. Гуляет дождь неторопливо, по закоулкам не таясь, а в парке листопад пугливо мелькает в зиму торопясь. Пойду и я, послушав город, залива шум и чайка крик. Хоть выбор мой не так уж молод, но далеко я не старик. Мой город мне несет удачу,
Я гордость за него храню. Я с ним живу, смеюсь и плачу. Его безмерное люблю. О, здорово. Спасибо. Убежала в обнимку с мечтой, настроение в осень одета, я пою его чаем с холмой, пропитались домашним уютом, чуть уставшие души людей, с серебристым прохладным салютом. За окном бесконечность дождей. Разбегается ветер по лужам, одинокий гуляка во мгле, невзирая на сырость и стужу, он рисует водой на стекле. Беспризорным творцом он блуждает, развивая минорную трель. С притихшей травой поиграет, но качнет задремавшую ель. Блудный сын сентября и прохлады, он вернулся из северных стран. Он снимает с деревьев наряды, но желтеет листвы океан. Разбегается ветер по лужам, одинокий гуляка во мгле, невзирая на сырость и стужу. Он рисует водой на стекле. И дудочка пошла. Потому что у них высоко и низко.
Объясните. Прошу не меня, этот мир.
песня. Саш, ты не смотри на нас. Это вот единственное, что мы все вместе знаем. Ты не включай, подключай. Я этого не знаю. Итак, она звалась Ирина. 29 февраля всех бардов в гости заманила порыв душевный утоля. Певцы примчались, музыканты, поэты тоже приплелись. Явить бриллианты и таланты. У нас талантов зашибись. Коль град Петра суров и хладен, его мы любим скуки ради, так едем в Красное Село. Там будет, други, весело. Ирина пунш нам подливает. Хозяйским взором все сечет. Кто закусить не забывает, а кто и без закуски пьет. Вот после резвых песнопений кто трезв, пока пустились в пляс. Смешались груди и колени. Все, и пора ли петь. Вот високосный гость нечастый, пусть дождик сеет день ненастный, ну сегодня на снег лишь пошел. Придет он скоро, придет не скоро он опять, не забывайте наливать. Молодец! Молодец! За Пушкиным пришла грустная дама Анна Ахматова. Угу. Я не пойму, похоже, эхо идет. Это мой портрет, а это портреты известные. У нее есть стихотворение, которое звучит так. «21-я ночь в понедельник». Первая строчка его стихотворения. Да. 29-я вечер, суббота. Снова мы за столом собрались. Снова радостно нам, надо забывать, от чего-то. Да. И счастливую кажется жизнь. Пусть придумали счастье поэты. Музыканты сыграли любовь. Мы поверили в это и в этом. Обитаем спасение вновь. На тарелку салатик положим. Разольем по бокалам вино. За хозяйку не выпить не можем, и за 29-е тоже, ведь бывает так редко. Браво! Ой, ну Ленинград! Потом примчался резвый Сереженька Есенин. Да. Правда, тут я от женского имени написала, у него такие стихи тоже есть. Сторона ль ты моя, непутевая, непонятно, весна или зима. Проводи меня, ноченька темная, если буду сегодня пьяна. Спросит девушку полюшко чистое, что за домом у Иры как раз. Где стоптали ты ноженьки быстрые, с кем пускалась в безудержный пляс. Этот домик стоит на окраине, три окошка привет на горят. Там талантов несметных собрание, и на выдумку каждый богат. Под окошком березы и тополи, светит месяц, а может луна. Заночую я в чистом Давополе, если буду сегодня пьяна. Класс!
Ну, Марина! Я вчера уже вечером выдавала. А теперь примчался Владимир Маяковский. Портрета его мне не нарисовать, потому что... Да. Пусть високосный свистит у виска. Слева, товарищи, слева. Не ожидай от Ирины свистка. Ты заходи смело. Что, балалайшник? Дай по струне слева, потом справа. Песни нужны боевой стране. Так запевай, держава. Что ты нахмурился? Вот тебе блин. С маслом ходи хреново. Ты буржуазный, гони к черту сплин. Блин, пролетарское слово. Бумажки марать на стишки, душу душить виршами. В рот отправляй пирожки да блинки, машем варенье вишенно. Что пролетарию 40 маслен, он их видал сотни. Где-то еще блин один припасен, резко и пока не отняли. Всем подписаться. Я что еще скажу? Это вчера вечером накрыла, да? И нарисовала. Беспечно треугольным Пикассо. И в центре города твоего, в горах, где его поличисто, лишь отвернись, и ты увидишь его, увидишь велосипедиста. Велосипеды, педы, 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 педы. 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 Нет нужды ни в подзарядке, ни в бензине, ни в правах. Не видно Камчатке и на жарких островах, и в центре города твоего, в горах или в упаде чисто, лишь оглянись, и ты увидишь его, увидишь велосипедиста. Велосипеды, педы, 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 педы. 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 Велосипедиста! Несутся по асфальту, не считая мили. Автомобили, били, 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 били. Салоны, как миниатюрные квартиры. В них пассажиры, жиры, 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 жиры. Когда горит зеленый свет на светофоре, идут послушно пешеходы, ходы, ходы. А вода лазы, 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 лазы в море. А в небесах летят отважные пилоты. А над землёю самолёты, вертолёты. А под землёю метрополитены, тены. За 200 лет менялась техника и мода, но оставались в нашей жизни неизменно. Велосипеды, педы, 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 педы. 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 Все вместе. Велосипеды.
Как сипенка начинается, мы знаем. Ты почему?